Новости. Тема дня является «Отношение молодежи к политике». На сегодняшний день актуальным вопросом является снижение избирательного ценза. Мы решили выяснить, насколько молодежь заинтересована политикой и будет ли она компетентна в этом вопросе. Интересуешься ли ты политикой? А, ну так, время от времени. И в чем это проявляется? Ну, в основном смотрю программу новости или на Делфе читаю что-нибудь происходящее. Прекрасно. И как ты относишься к возможности э, голосовать 16 лет? Я считаю, что все-таки это не очень хорошая идея, так как мне кажется, что человек уже сформировался, мне кажется, более к 18 лет, а 16 лет на него более оказывает влияние, например, мнение родителей, и сам он может принимать решения лет 18 лет. Спасибо. Как вы относитесь к политике? Я аполитичен абсолютно. Я не приемлю, полит... не приемлю политику ни в каком ее виде. И как вы думаете, заинтересованность в политике поможет вам сделать правильное решение на выборах? Я не хожу на выборы. Вот. Спасибо. Для более пообщенной картины мы привели опрос. Мы просили молодежь в возрасте от 15 до 20 лет. Количество опрошенных составило 200 человек. По результатам опроса видно, что подростки в возрасте до 18 лет интересуются политикой активнее, чем молодежь старше 18. Как мы видим по диаграмме, молодые считают, что заинтересованность политикой поможет им принять верное решение на выборах. Однако одна треть запрошенных считает это бессмысленным занятием. На последний вопрос, как вы относитесь к идее голоса в 16 лет, мнение молодежь до 18 лет сделалось поровну. Однако молодые люди с 18 до 20 лет считают, что 16-летние еще не готовы к такой большой ответственности. Сейчас мы хотели бы услышать мнение человека, который недавно высказался в газете МК Эстония по поводу возможности голосования 16 лет. Мы увидели вашу статью на тему голосования 16 лет. Не могли бы вы нам поподробнее рассказать вашу точку зрения на этот счет? У меня точка зрения она двоякая, на самом деле, не до конца определившаяся, потому что, с одной стороны, очень большое давление в обществе идет в сторону отрицания этой идеи, разговоры о том, что 16 лет молодые люди еще совершенно не созрели для того, чтобы принимать какие-то решения, скажем, решения политического толка, голосовать на выборах, это вот уже нужно что-то, что называется, понимать, осознавать и так далее. Я не считаю, что у нас молодые люди в 16-летнем возрасте еще ничего не понимают и не способны отвечать за свои поступки, за свои деяния. В то же время очевидный плюс такой идеи мог бы заключаться в том, что молодежь оказалась бы больше в сфере внимания политики. Поэтому проблемы молодежи тоже стали бы более актуальными для различных политических сил и за их решением выбрались более активно. Как вы относитесь к этому вопросу? Ну, я отношусь к этому вопросу неоднозначно. С одной стороны, почему бы и не привлекать молодежь, тем более, если она активная и знает что-то, понимает, чего она хочет в этой жизни. А с другой стороны, у нас есть масса других ограничений, которые проводят четкую границу. Вот есть совершеннолетие 18 лет. И, пожалуйста, уже совершеннолетие вам и голосование на выборах, и покупка алкоголя в магазинах, и все сопутствующие блага и ответственность. А, поэтому, если все-таки подойти серьезно к этому вопросу, я, наверное, скажу свое нет. Хотя есть, безусловно, такой плюс, что... Если ввести право голоса с 16 лет, то, наверное, политики обратят более пристальное внимание именно на молодых людей. Спасибо. Интересно, что вы по этому поводу, человек, который активно занимается вопросами молодежи? Как вы считаете, как, каким образом молодежь должна быть вовлечена в политику и какие есть опасения? У меня здесь есть личное убеждение, что чем позже молодые люди начинают серьезно заниматься политикой, тем лучше. Хорошо, когда люди приходят в политику с зрелыми людьми, когда у них уже сложившееся мировоззрение, и это мировоззрение формируется не в молодежных политических организациях. Но это мое личное мнение. А, а как вы относитесь к идее голосовать 16 лет на выборах? Отрицательно. А можете обосновать? Ну, опять же, на мой взгляд, мировоззрение у человека формируется на протяжении достаточно долгого времени. Оно, конечно, подвержено изменениям. Но хорошо, когда человек принимает решения, которые могут повлиять на судьбу других людей, когда он вполне может отвечать за свою жизнь и когда он понимает то, что делает. Спасибо. Подводя итоги, мы можем сказать, что молодые люди интересуются политической жизнью нашей страны не постоянно, а время от времени. Поэтому напрашивается вывод, что молодежь недостаточно заинтересована в политике, чтобы голосовать на выборах 16 лет. Так что от как ребята постарше, так и сами молодые люди. Также мы можем смело сказать, что исходя из интервью, не только молодые люди, но и люди, связанные с политической деятельностью, сомневаются в успехе этой идеи. Наш выпуск подошел к концу. С вами были Лев Гоферт, Ольга Почтарь и Екатерина Мазик. Молодежные новости.